упал 4 метра. Шуток не шути, 300 километров мокрого пути. Над волной летит усталый, как баран, мой конек строптивый, мой катамаран. Пусть, кряхтя, вонючий лыжник тащит санки на ремне, пусть, вытягивая грыжу, лезет горник по стене, пусть стирают пешеходы белые ноги до конца. Приглашаем вас на воду для промытия лица. Радугу обрушим солнечной рекой, выйдет вроде душа доктора Жарко. Кто ж такой отважный оседлал таран? Это я, а это мой катамаран. Плот надежная машина, доплывет он лишь вперед. Байда, транспорт для мужчины, но не всякий вал берет. А взглянув на мореходов из далеких жарких стран, вы поймете, для походов надо взять катамаран. Он подарит радость и прогонит зло. Можно ставить парус, можно плыть с веслом. Хочешь через лужу, хочешь в океан, даже Скайлоп хуже, чем катамаран. Мне теперь и вспомнить странно, как я мог иначе жить. Нас теперь с катамараном и портвейном не разлить, и вокруг меня ни банда, ни бригада, ни шалман, а родимая команда. Пам-парам-парам-пам, пурум-пурум-пурум-пум-пум-пум.